Вітаю всіх, доброго ранку. Ви дивитесь телепроєкт Новий день та з вами я, ведуча Юлія Цух. Як завжди, на вас чекають розмови на актуальні теми з гостями нашої студії і сюжети, які підготували наші журналісти. Якщо хочеш, щоб життя тобі посміхнулось, спочатку сам посміхнись життю. Тож починайте свій ранок лише з позитиву. Тоді і день пройде майже безхмарно. А ми починаємо. Нашу роботу у прямому ефірі. Просто зараз я хочу представити наших гостей студії. Це Василь Сираченко, тренер з такого популярного нині виду спорту, як самбо, Христина Бондар, чемпіонка Європи з самбо та срібний призер чемпіонату світу цього року. А також до нас завітав Олександр Дзеленко, президент Федерації Самбо в Одеській області і Анатолій Волошинов, чемпіон Європи, бронзовий призер чемпіонату. Світу, а також Вадим Сабіров, віцепрезидент Федерації самбо в Одеській області. Я вас вітаю. Uh, у нас такий дуже приємний інформаційний привід. Я знаю, що 24 медалі наші спортсмени самбо привезли в цьому році з чемпіонату світу. Mm -hmm. Так, і ось саме Христина Бондар є володаркою срібної медалі. Uh, ну, по-перше, хочеться привітати вас цим успіхом. Пользуясь случаєм, mm -hmm, я хорошо. привітаю Кристинку mm -hmm. з таким. Така маленька, а весь мир увидел, що наша українка, наша дідка нападнялася на таку на таку підстал. Є й то куди, що для всього ми ще привеземо золота? Угу. Да. Так, ми теж приєднуємось до привітань. Да. А, так угу. Христино, скажи, будь ласка, ну наскільки може було важко тобі, і ну як складно тобі далася ця нагорода або ж навпаки. Я сначала, э, свои, свое время, как начала тренироваться, я тренировалась под дзюдо и по самбо. Потом э, три года тренировалась под дзюдо и обратно вот в этом году перешла по самбо тренироваться. Ну, немножко ага. отучилась, но все равно вот отобралась снова опять по самбо и тренируюсь сейчас по самбо и езжу по самбо. Mm -hmm. uh, скажите, пожалуйста, может быть, вопрос до вас, пане Вадим. Как вам удается обеспечивать такие стабильные, высокие результаты у спортсменов? Ну, well, это, в первую очередь, их заслуга, mm -hmm. да. Наша заслуга федерации – это опекать их. У нас сегодня mm -hmm. хороший, слаженный коллектив рабочий, который, на самом деле, очень много работаем над тем, чтобы хоть минимально им создавать условия, чтобы они э, достигали таких результатов. В наше непростое время мы стараемся их все-таки э, хоть как-то обеспечивать, хотя это мало сказано. У нас хороший коллектив, и э, работаем как один слаженный механизм. Олександр <гану> Васильович, хочу вас запитати щодо підготовки і саме до профінансування. Адже ну ми розуміємо, що сьогодні, аби спортсмени відрядити, ну зокрема, на змагання такого рівня як чемпіонат світу, ну потрібні гроші. Так і наскільки теж ви в цьому допомагаєте під да, Пользуючись випадком, Я хочу поблагодарить в першу чергу тренерів, хто тренує цих спортсменів. Я хочу поблагодарить всех тех, кто принимает участие в этом. Правильно было сказано Вахидом. Очень трудно сегодня, а самое больно на душе то, что мы привозим, мы показываем нашу страну, а местная власть, сколько мы бьемся, сколько мы пишем, она не обращает на нас внимания. Мы сейчас готовим на чемпионат мира Анатолия. Я наперед не буду забирать, но я знаю, что мы встретимся в этой студии. С... Обовязку? Да, да, встретимся с этой студией. Я, ему пом помогли сегодня на билет. Почему? Потому что нету средств, покуда есть комитет по спорту, но они тоже не вникают здесь. С Украины спасибо есть президент Федерации Рогач Вадим. Он нам помогает. Тоже мы вместе. А на местном уровне, в области я, честно, не верится мне, что Одесса такая пассивная негативно относятся к этому. Но наряду с этим есть люди, которые нам помогают. И не то, что, как говорили перед выборами, а и сегодня. Сумма не маленькая, надо найти на дорогу. Есть такие люди, как депутат Верховной Рады Скорик, много помог, и я это могу сказать. Есть депутат Верховной Рады Гуляев Василий, который и сегодня тоже помогает нам. Есть другие депутаты, я уже познакомился с другими депутатами, которые пришли в область, они сегодня тоже нам будут помогать. Я просто хочу, чтобы меня услышали. Мы хотим, чтобы Украина была наша сильная. Мы хотим, чтобы Украина была независима. Она есть и будет. Но поверниться лицом к спортсменам. Наша сильная молодь, я уже сказал, это сильная страна. Не хочет этого делать. Одне выбери меня, выбери меня, а другого нету. А мы привозим звезды, мы привозим золото, и самое главное, то, что мне понравилось, когда Анатолий серебр... брал золото в Европе, он же, ж, мы все говорим, что э, Россия, Россия. А мы Побіділі забрали золото в росіянина. і цим горжусь. Символічно так. Анатолію, я так розумію, що ви готуєтесь так на чемпіонат світу, який вже скоро пройде, так 11 листопада. Я напоминаюся, так ну виїзд, по крайній мірісточні. Угу. Так, ну я так, ну це зрозуміло, що є сподівання на перемогу, без, без цього ніяк не можна. А, і взагалі ви є діючим так чемпіоном Європи. Так. Цього року, так. Угу. Ну, розкажіть, як зараз відбувається ваша підготовка до Чемпіонату світу? Моя підготовка на даний момент відбувається в Одеському державному університеті внутрішніх дел при підтримці Федерації Одеської області. Угу. Тобто, ну, дійсно, те, про що ми говоримо, дуже підтримує так? у вас Федерація? Звісно, Ду... ну, У будемо будем так говорити, би, вот, два можна сказати, угу. таких варіанта, якому я йду. к своей цели, это безусловно. То место, где я работаю, то есть университет и федерация. Ну що ж, хочеться вам побажати перемоги у майбутньому, і саме на чемпіонаті світу. Олександр Васильович, знов таки хочу звернутись до вас. Ви вже торкнулися теми виборів. І ну, ми всі бачимо, що ну, багато нарікань все ж таки на проведення цих виборів, і багато експертів та прості громадяни говорять і про численні порушення. Ось ми знаємо, що ви теж йшли кандидатом до обласної ради. Розкажіть ваші враження. Я в первую очередь хочу сказать поблагодарить всех тех людей, которые пришли на выборы. Я хочу поблагодарить всех тех людей, кто отдал свой голос за меня. Я хочу всем сказать, кто принимал участие в выборах, надо прекратить вот это все, что они сейчас делают, а подойти друг к другу пожать руку и сказать спасибо и дальше жить. Я говорил, выборы это один день и людей. Как бы не подкупали люди голосуют за того человека, за которого они симпатизируют, которого знают что они сделают. Я вам скажу, это есть э, э, такая не поговорка, а такая быль ходит. Э, так что ж ты подрался, он тебе набил. А у меня не те кроссовки были. Так само эти на выборы проиграли, уйдите красиво. Вы не буду нашу страну. Давайте остановиться, и надо жить, продолжать, чтобы был мир и развития нашей державы. Я вам скажу одно, э -э я понимаю э нашего главу администрации области, ему тяжело, он тут новый, но наряду с этим, э я бы ему посоветовал э действительно подобрать, надо было команду ту главу администрации, которые работали. Я езжу по районам и я вижу, я не говорю, что они плохие люди, но быть хорошим коммерсантом, это не значит быть хорошим руководителем. И те слова, что Сакашвили Са говорил, что мы отбираем людей по мнению на работу руководителей по мнению людей, а такие это неправда. Назначают со всех с других областей. Человек не знает даже дорога, где находится. И много таких вопросов есть. Сегодня выборы прошли. Сегодня выборы уже подвели черту. Я вижу по городу вот это по Труханову. Да, я Могу заявить, что действительно, может и мне Труханов не нравится, но он выиграл выборы. Он сегодня выиграл выборы. И что мы будуражим людей? Вот здесь судов ходит, перекрывает дорогу. Я хочу обратиться к тем, кто принимал участие тоже в выборах, не рассчитался с людьми. Рассчитайтесь с людьми, не обманывайте людей. Потому что люди идут на выборы в комиссии, в агитаторы, чтобы заработать какую-то копейку. И я сегодня наслышан, что с людьми не порасчитывались. Я не буду называть кто, но я слышал это и много таких вопросов. Я подведение своего маленького краткого такого эмоционального выступа хочу сказать. Вы посмотрите вот на наших детей. Им сегодня надо подать руку, сегодня надо не думать о плакатах, развесывать плакаты на выборы, а надо сегодня помогать детским домам, домам престарелых. Сегодня детские садики должны быть. И если мы все Несмотря, я когда пришел, две секунды, когда я пришел на работу, когда я работал в пенициарной службе, были выборы, пускай кто скажет, были выборы в парламент. Я не, не, не занимался, ни одной рекламки не давал на это. Пришли все 12 депутатов, кандидатов, зашли и рассказывать, а вас выберут люди. А так надо все не делать, а так бегают. Я удивлялся, через каждых 100 метров плакаты, они же деньги стоят, все эти деньги надо пускать только на развитие нашей державы. И если мы сегодня все, вновь выброшенные депутаты областной рады, не будем делить, делить окраску, кто с какой партии, мы должны работать на людей, на украинцев и на Украину. Вот тогда будет правильно. Еще одну хочу сказать, мне дуже больно на душе, некоторые э, не слышали, как так идут передачи, мы создадим в сельских советах, в районах, э, проукраинскую коалицию там, с патриотом Украины, демократов, я вам заверяю всем, я ни в одной партии не состою, я пошел только с партии, оппозиционный блок. Я себя считаю патриотом Украины. Я был и буду патриотом Украины. И несмотря в какой я это, если что-то будет неправильно, я никогда не подниму руку. Я буду только голосовать за, те, за то, что должно дать развитие нашей державе. И хочу сказать другое. Вот сейчас идут вот эти Интриги по люстрации, по тому. Я понимаю, да, я работал э, с попорядниками, как говорят. Но я ж, э, пускай посмотрят, я что, миллионы зарабатывал. Или я бегал, где-то что-то творил. Я работал с людьми. Я знаю, что есть влада, но в первую очередь это люди. Это люди. И сегодня мне больно на душе. Так соберите нас всех, кто работал с той владой, в поезда и вывезите куда-то с Украины. Я считаю это неправильно. Разберитесь, я согласен, были взяточники, были крахоборы, да, с этими надо разбираться по-другому. Вот. Да. А так нас принижать, наше достоинство, украинца. Мы украинцы. И я сегодня всех еще раз призываю, есть гарант Конституции. Так давайте мы все за руку возьмемся, и чтобы Украину сделать, могущей, помочь президенту в развитии нашей державы, сделать мир и все остальное на нашей земле. А ще хочу вас запитати напередодні виборів. Ми були у селі Виноград на Березівського району, і там йшла мова про проведення газу. Там вже давно мешканці дуже цього потребують. Зараз якось вирішується це питання. Я вам скажу спасибо всім, хто приймав участь в цій газифікації, було трудно. Я не буду нікого зараз нічого не розказувати. Просто ви розумієте? Рассказывать, а так стоять и рассказывать – это хорошо. А надо сделать. Вот возьмите по спортсменам, да? Они идут на ринг, вы задали вопрос, привезете? Так он, сомнев, он не сомневается в себе. Но все равно, вы понимаете, это спорт, это спорт. И многие говорили: да, мы запалили факел, мы включили газ. Виноградом сейчас будет подключение домов. И вы чтоб видели тех людей покуда прокачивали трубу, люди, никто не ушел. Это радость, это историческая дата. Виноградная, это старая Ворс, немецкое поселение было. Потом Виноградное это дата э, такая для них, что надо занести в книгу для людей. Может кто-то э, и, и жил ради того, чтобы включили эту искорку да, газа. Это да. Ну, давайте повернемося ще до теми спорту. Зрозуміло, що треба сьогодні підтримувати наших спортсменів, аби вони приносили нам перемоги. Ось Василь Сіраченко, тренер нашої чемпіонки, ну сильної призерки, чемпіонки, так і чемпіонки. і чемпіонки теж Європи, і призерки чемпіонату світу. А, наскільки теж ви відчуваєте підтримку, ну ми вже так розуміємо, що від держави вона на жаль не дуже така потужна, але все ж таки, ну є. Питеримка Федерации, так. И расскажите, как вы готовитесь зараз таешь до майбутних змагань. Ну я работаю. Uh -huh. Действительно номер один Видеопольского района, Там же Кристина тренируется. На удивление это одна из немногих школ, в которой есть еще бюджет и есть некоторые возможности посылать на соревнования хотя бы э, республиканского масштаба. Вот. Ну а в остальном уже в дальнейшем уже дальше на чемпионаты Европы и мира. Естественно, тут ощутимая помощь федерации, ощутимая помощь людей, неравнодушных к спорту, тех же депутатов, которых назвал Александр Васильевич. Вот. Иначе у нас просто не было бы возможности представлять нашу страну на высоких формах. Вот. Ну а в планах, в дальнейших, в дальнейших планах. Естественно, уже подготовка к новому сезону, к следующему году. Еще раз, работа, работа, работа. Угу. А сколько вообще у вас сейчас ну, спортсменов тренируется, молодых? Лично у меня? Ну, взагалі у в вашей школе, В нашей школе. Угу. Даже не, не могу сейчас так вот сходу назвать. 400 цифру. человек, приблизительно. Если брать Понятно. все виды спорта, приблизительно... 800, даже. Если брать все виды спорта 700, в вашей школе. Так, ну я имею в виду статистику. А сама? Ну, чоловік э, більше 200. Наверное, uh -huh. Ну, э, зараз більше э, зацікавлені э, діти, молодь. Ну, батьки, може, якщо ми говоримо про дітей, аби э, їхні діти займалися самбо. Зараз ну, зростає популярність. Так, да, однозначно, uh -huh. популярність. У нас uh -huh. крім э, того, що Толік їде uh -huh. на мир, в Марок, кстати, вот ми говоримо, да, географія, вже да, Африка приймає чемпіонати. для нас Розвити йти по всьому миру. идет. Наши два воспитанника школы, в которой работает Вася и тренируется и Кристина, тоже едут на чемпионат Европы, который будет в декабре месяце угу. в Турции. И еще один парень, одесская школа номер 4, Кирилл, тоже отобрался. У нас три человека сейчас, тоже претенденты на поездку на чемпионат Европы. Это дети, кадеты. То есть у нас есть уже и молодежь, и взрослые, и кадеты. То есть Видите, все возраста, мы, мы везде, везде, везде представлены. Я хотел тоже вот отметить, да, что именно спортсмены славят страну. Именно. Потому что сегодня смотришь, как говорил Александр Васильевич, дерутся там, что-то позорят, да, позорят, да, а да. мы работаем тем, чтобы хвалили и Украину видят в мире, а нам я, копейки не дают. Да, я вот в чем до парадоксальность, того. понимаете? Да. парадоксальность вообще ситуация, мы славим, да, да, <laughs> а да. тут... Я добавлю одно слово, почему э, вот это мы так взялись за работу, бо я говорю спасибо, что меня пригласили в федерацию. Я уже пенсионер, хотел отдыхать, но на отдыхе ну, не, не получается. Я вам скажу, когда э, вот маленькая поехала на соревнования, телефон постоянно красный, интересуюсь, что? Когда был Толик на соревнованиях, вы понимаете? И какая гордость для наших украинцев, я, я считаю, когда поднялся на пьедестал и играет гимн Украины. Вы понимаете, это смотрят все. Вот, пожалуйста, так давайте, мы ж, мы ж порядная порядна нация, мы умна нация. Нема что делать, а то бегают там снизу, цинь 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 а толку с него нема. Давайте все Не надо никогда думать, что ты умнее кого-то, всегда слушай совета. Никогда не надо думать, что ты больше кого-то сделаешь. Надо друг другу помогать. Я всегда говорил, почему у нас так, Потому що ми копаємо, не копай ніколи яму, кому-то ти сам упадеш. Я говорив, не копай яму, лучше вийти не того, хто потрапив в ту яму. На добро, на зло отвечайте добром і буде нас завжди добро. І увидите, наша Україна була, буде. І скільки б нас не буде, вона буде незалежною, багатою, могущою державою. Що ж, Олександр Васильович, цими словами хочеться нашу розмову завершити. Дякую вам, що до нас сьогодні завітали. І, І мы вам дякуємо, так, так, що нас запросили.